Для борьбы с кашлем существует несколько эффективных методов лечения, которые можно комбинировать друг с другом. Это ингаляции, компрессы, растирки и травяные сборы. Ингаляции. Очень хороший эффект при кашле приносят ингаляции. Если нет ингалятора, в домашних условиях его можно заменить самодельным конусом из газеты. Можно использовать чайник и вдыхать пар через носик. Можно использовать для этого заварник. Или можно просто накрыться с головой полотенцем над кастрюлей. Помните, что нельзя проводить ингаляцию при повышенной температуре, при отитах, при ангине, при наличии крови в мокроте, сразу после употребления пищи или перед едой. Детям до года ингаляции противопоказаны. Перед проведением ингаляции детям дошкольного возраста проконсультируйтесь с врачом. После ингаляции не разговаривать и не выходить на улицу в течение часа. Температура пара не должна быть слишком высокой, чтобы не было ожогов слизистой. Для взрослых не более 60 градусов, для детей 30-40 градусов. В среднем продолжительность ингаляции 10 минут, для детей вдвое короче. Самое простое средство для ингаляции – раствор соды. Обычно пищевая сода обладает дезинфицирующим действием, способствует разжижению и выводу мокроты, уменьшает воспаление. Ингаляции содой проводят дважды в сутки. Учитывая, что сода может подсушивать слизистые оболочки, при наступлении улучшения процедуры прекращают. Для приготовления раствора для ингаляции на 1 литр воды добавляют чайную ложку соды. Для усиления эффекта в раствор соды можно добавить несколько капель йода или растворить чайную ложку морской соли. Можно капнуть несколько капель эфирного масла растений, обладающих противовоспалительным и противомикробным действием. Например, пихтового масла, масла чайного дерева, можжевелового, эвкалиптового. Вместо соды для ингаляции можно использовать щелочные минеральные воды, например, боржоми или ессентуки. Для ингаляции в домашних условиях можно использовать отвары и настои лекарственных трав: шалфея, ромашки аптечной, душицы, можжевельника, календулы, багульника болотного, зверобоя, листья эвкалипта и листья малины. Столовую ложку измельченной сухой травы или травяного сбора заливают стаканом кипятка, настаивают 30 минут, затем подогревают или доливают кипятком и делают ингаляции. Молодые побеги и веточки сосны заливают холодной водой в пропорции 1 к 10 и настаивают в течение 8 часов. Затем доводят настой до кипения и кипятят на медленном огне в течение 3-5 минут. Применяют для ингаляций. Картофельная ингаляция. Нужно отварить мелкий картофель вместе со шкурками. Вода сливается, а картофель слегка разминается. Можно сделать из газеты конус или накрыться полотенцем и вдыхать пары, пока картофель не остынет. В размятый картофель можно добавить немного соды или несколько капель эфирного масла растений, обладающих противомикробным действием, например, эвкалипт, пихта или чайное дерево. Для применения в виде компрессов, растираний и мазей и внутреннего приема для лечения кашля рекомендуются животные жиры. Для лечения используется только внутренний жир, то есть не сало, а жир, обволакивающий внутренние органы. У животных он выглядит в виде сеточки, легко крошится, белого, а у птиц желтого цвета. Жир растапливают на водяной бане или в духовке до однородности, хранят в холодильнике в плотно закрытой стеклянной посуде. Следует помнить, что при высокой температуре наружно жир не применяется. Одним из самых эффективных и доступных жиров являются свиной, гусиный, бараний и козий жиры. Бараний жир. Для лечения хорошо подойдет жир молодого барашка. Для внутреннего применения чайную ложку жира растворяют в теплом молоке или чае. Наружно бараний жир применяется в виде компрессов. Особенно эффективны они при длительном сухом кашле, не сопровождающемся высокой температурой. Жир растапливают, смачивают им сложенную в несколько слоев марлю или бинт и прикладывают ее на область грудной клетки спереди или на область спины между лопатками. Сверху накрывают компрессной бумагой и укутывают. Можно просто хорошо растереть грудь и спину
теплым растопленным бараньим жиром и хорошо укутаться. Козий жир. Козий жир также очень эффективный от кашля. Его можно применять для компрессов, смешивая поровну с медом. Средство наносят на кожу, прикрывают компрессной бумагой и укутывают. Можно в козий жир добавлять немного настойки прополиса и хорошо растирать перед сном грудь и стопы. Если кашель только начинается, на ночь выпивают стакан молока, в котором растворена столовая ложка козьего жира. При сильном кашле, пневмонии, в стакан горячего молока добавляют чайную ложку козьего жира, чайную ложку меда и 1 яичный желток. Все перемешивают. Пьют такой напиток трижды в день. Гусиный жир. Гусиный жир желтого цвета хорошо вытапливается на водяной бане, обладает хорошим отхаркивающим эффектом. Наружно гусиный жир применяют в виде растирок. В него можно добавлять небольшое количество спирта или водки и втирать в область груди и шеи. Внутрь утром натощак принимают столовую ложку утиного жира. Для придания более приятного вкуса в небольшом количестве воды в течение 10 минут отваривают лимон, выдавливают в стакан, добавляют 2 столовые ложки гусиного жира. Можно добавить столовую ложку меда. Принимают по 1-2 столовые ложки 3-4 раза в день перед едой. Свиной жир. При продолжительном кашле свиным жиром растирают грудь и стопы досуха. Можно добавить в жир немного спирта или настойки прополиса, примерно 1/5 часть. Также свиной жир принимают внутрь. Чайную ложку свиного жира растапливают в стакане горячего молока и выпивают. Чтобы лекарство было не только полезное, но и вкусное, 200 грамм внутреннего свиного жира растапливают со 100 граммами сливочного масла. Добавляют 200 грамм жидкого меда, если мед засахарился, его можно разогреть на водяной бане, и 2 столовые ложки какао. Пьют 3-4 раза в день, растворяя столовую ложку средства в стакане горячего молока. При кашле можно делать компресс из обычной водки или спирта. Спирт в этом случае нужно будет развести пополам водой. Детям такой компресс ставить нельзя. Если кожа чувствительная, предварительно ее нужно смазать кремом или постным маслом. Водкой смочить сложенную в несколько слоев марлю. Сверху накрыть компрессной бумагой или целлофаном. Затем укутать слоем ваты или сложенным в несколько слоев полотенцем и закрепить, например, платком. Обычно спиртовый компресс держит 4-6 часов. Его действие постепенно ослабевает, так как спирт быстро испаряется. В любом случае, если действие компресса чересчур резкое, он вызывает сильное жжение или другие неприятные ощущения, компресс снимают, остатки вещества убирают с кожи влажной салфеткой, а на саму кожу наносят крем или масло. После процедуры нужно следить, чтобы место, на которое был наложен компресс, не переохладилось. При различных воспалительных процессах в грудной клетке можно ставить солевой компресс. Солевой раствор обладает большим астматическим давлением. В медицине такие растворы называют гипертоническими. Через разогретую кожу и расширенные поры солевой раствор будет вытягивать из организма вместе с межклеточной жидкостью бактерии, вирусы и их токсины, тем самым снимая воспаление. Для этого соль разводят в теплой воде. Концентрация соли с водой 1 к 10. Это приблизительно 2 чайные ложки на стакан воды. Намоченную в теплом солевом растворе и слегка отжатую ткань накладывают на кожу и сверху прикрывают хлопчатобумажным или льняным полотенцем и закрепляют. Ткань должна хорошо пропускать воздух. Целлофан или компрессную бумагу не используют. Компресс можно оставлять на 10-12 часов. Также можно сухую соль разогреть на сковороде, сыпать в хлопчатобумажный или льняной мешочек и завернуть в полотенце, чтобы не было ожога. Прикладывать его в виде компресса, и по мере остывания полотенце можно постепенно разворачивать. Еще один рецепт компресса – медовая лепешка с солью. Мед смешивают с солью в равных пропорциях, наносят на сложенную в несколько слоев марлю, сверху укрывают тканью или полотенцем и оставляют на всю ночь. Для этого рецепта нужно взять в равных пропорциях подсолнечное масло, козий жир, горчичный порошок, мед, водку и столовый или яблочный уксус. Все ингредиенты перемешать, подогреть на водяной бане и сделать 3 лепешки. 2 поставить на спину на область легких, 1 на область груди спереди. Сверху положить компрессную бумагу и закрепить платком или полотенцем. Компресс лучше ставить вечером и держать всю ночь.
Цветки бузины черной. 1 столовую ложку высушенных цветков бузины черной залить стаканом кипятка и настоять 20 минут. Применять как патагонный чай на ночь или трижды в день по полстакана до еды, как противовоспалительное и отхаркивающее. Тимьян ползучий, чабрец. 2 столовые ложки высушенной и измельченной травы залить стаканом воды, довести до кипения и кипятить 1 минуту. Настоять 1 час в теплом месте. Принимать по полстакана 3 раза в день после еды. Перед употреблением отвар процеживают. Липа сердцелистная. 1 столовую ложку высушенных и измельченных цветков и листьев залить стаканом кипятка и настоять 2 часа. Принимать по четверти стакана 3 раза в день до еды. Перед употреблением процеживать. Клевер луговой. 2 столовые ложки высушенных головок клевера заливают стаканом кипятка и настаивают в теплом месте или термосе 1 час. Принимают по полстакана 3 раза в день после еды. Отвар почек и молодых побегов сосны на молоке. 1 чайную ложку измельченного сырья заливают стаканом молока, доводят на медленном огне до кипения и кипятят на слабом огне в течение 5 минут, постоянно помешивая деревянной ложкой. Принимать в теплом виде по 1-2 столовые ложки 3-4 раза в день после еды. Перед употреблением процеживать. Противопоказано беременным при болезнях почек и гепатите. Душица обыкновенная, материнка. 1 столовую ложку сухой измельченной травы заливают стаканом кипятка, настаивают 30 минут и принимают по 0,3-0,5 стакана 3 раза в день до еды. Перед употреблением процедить. Противопоказано беременным. При кашле хорошо помогает сок черной редьки с медом. Для этого выбирают редьку побольше, моют, срезают верх и выбирают часть мякоти. Образовавшуюся полость заполняют медом, сверху прикрывают срезанной частью и редьку хвостиком опускают в стакан с водой. Периодически образовавшийся сок сливают, а в полость добавляют мед, пока редька не засохнет. Можно редьку нарезать дольками или тоненькими кружочками, или натереть на терке и залить медом или засыпать сахаром. Дать настояться несколько часов и пить сок по столовой ложке каждый час. Отварить лимон в течение 10 минут. Разрезать. Сок вместе с мякотью выдавить в стакан. Добавить 2 столовые ложки глицерина и меда столько, чтобы стакан стал полным. Средство приятное на вкус, дополнительно обладает слабительным действием. Принимать по столовой ложке 4 раза в день между приемами пищи. Оливковое масло смешать с медом в равных пропорциях. Принимать по 1 чайной ложке 4 раза в сутки. При сухом раздражающем кашле готовят настой молотых зерен ячменя. Для приготовления настоя берут 20 грамм молотых зерен и отваривают в стакане воды. Настаивают 5 часов и еще раз проваривают смесь в течение 10 минут. Принимают по 1 столовой ложке 6 раз в день. Если видео стало вам полезным, подписывайтесь на канал, оставляйте ссылки в соцсетях, смотрите новые видео. До свидания. Доброго всем здоровья.